А постина в добрую землю означает, что их, что чуют слово, принимают его, да, то есть услышать нужно еще и принять слово Божье. Очень важно принять за основание слово Божье. Я говорил, знаете, послушать слово Божье, но принять его за основание в учебной системе это не так легко. Есть много родителей, там еще кто-то, да, есть какие-то постоянно есть какие-то трудности, с которыми вы будете сталкиваться. Да, если вы будете жить по Слову Божьему, вы будете сталкиваться с трудностями. Это не так просто. То есть принять Слово Божие, это начинать его исполнять. Да? Принять Слово Божие это начинать его внедрять в своей жизни. Если вы стараетесь внедрять в своей жизни Слово Божие, оно принесет вам много плода.